Всем привет! Я снимаю видео про мои пушки. Это с мобайла Mobile Lever Он так его перезаряжает. Ну, сюда пистолет укладывается Ну, такой левервер, Сюда пистолеты там закрываешь и вот так. пам пам, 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 пам. Стреляешь. Это такой более водяной пистолет. Это подохранитель есть вот бам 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 вот такое есть под бам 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 есть бам лев бам ну бам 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 такой, бам это звук? Такой. Вот такие пистолет. О. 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 я у него вот тут вот моторчик. Вот такой пистолет. Я его, его купил за 500 гривен. Бам. Бам. І цього я купив за 2 касаря. Ну, тут був прикот, такий, що. Ну, отакого та-та-та. Бам! Керцел. прицел. Прицел як у панк мобайла у Ас. Ну, Аес така пушка є. Такий прицел і буде 6X. Ось таке прицел. Ну, вот. Да, ну, внутрь. Ну, так виднее будет. Бам, по вам, тыпиччики, по вам стреляну. Бам. И самая роменная пуха, о, дыла, хе хе торчит дом вот такой okay. и про дол не продолжаем, а рубрика про машинки в одном видео я не стал заморачиваться, чтобы делать два видео про машин ну, про машинкой и это. Ну, про оружие. Это такая машинка, ну, более для ну, этого. Как ну, я забыла. Напишите в комментариях, как эта машинка называется. Это тоже с э, той коллекцией. Вот такая машинка показать ее, блин. О! Вот так есть. Она. И я включу, переключу камеру, и чтобы вам все было видно. А, я... Я, к сожалению, не могу переключить камеру. Ну, вот такая машинка. Еще одна из той самой коллекции. Вот такая вот. Вылетаю такой. В ньяум! Такая ще машина. О. Ну, друга купив, за. Ту я не помню, короче. Ну, десь я вроде сотка. Отака такая машина. Я там в лотереці и выграв, по Пожарка. Я честно. Все без цей, без сирены. Сирена. Сейчас поломаю. И еще такой грузовик, но да ковш, же зараза не двигается. Вот этот. И еще вот такая машина. такі жовтий, і вони йшли разом. І ще десь був з прицепчиком, тільки не знаю, де вона. Отака така машина. я машинка в мене. Купав за 100 гривень, але не одну машину, а 10 машин. 9, 10, 9 машин десь пропало таких. Ну, не Оце із клюзів, це із Польщі мустанг, мустанжик просто во. Дверця відкривається. О, є мава. Ну такого на вас залетів. Отакого. Mm. Полетів на вас, короче. Під дверцями відкритими. Минус там. Минус салон. Вот салон там. О, руль. Вот. Вот такой мустанг у меня. Это эксклюзив, потому что он из Польши. Я его заказал за 500 рублей. Там гривен. там то для его там 500 рублей, а для меня это 1000 гривен. Вот такой. Наоборот, как бы. Для его 1000 рублей. Да, для его 1000 рублей для из России, кто смотрит меня. А мне это 500 рублей. Просто. вот такая еще машинка. Я ее купил за 49 гривен. Вот такая. А, вот еще одна машина с этой коллекции. И, короче, Феррари, машина, Феррарки, ну такая же жесткая машина, Ну на этом все, приятного просмотра, ставьте лайки, подписывайтесь и оставляйте комментарии.